Вот это очень неожиданно. Вот, и я хотела у Гурудева спросить, почему именно эту мантру он выбирает, да, когда пранаму читает, чем она ему дорога, ну и чтобы он ее прокомментировал. Вот такой вот. И, кстати, после этого, как я эту мантру сказала во сне, все, я проснулась тут же, то есть меня никто не кошмарил, и вот так. И, ну, это у меня всегда срабатывает в моих таких ситуациях во сне. Well, I told to devotees that sometimes I have nightmares, you know, bad dreams. When some, I don't know, pishachis, some these demons, they're trying to scare you to take the energy, you know, fear. And this time, this pishachi, she was asking me, like, who will save you? Who will protect you? You are just, you're very weak, you know. And suddenly, I started to recite this mantra to Radhika, which Gurudev is saying in the beginning. Actually, it was first time, because usually I'm saying just Radha, like this, like the names of Radhika, and this time I was reciting this mantra. And I realized that I don't know why he's reciting this very mantra, where this mantra come from, and why this mantra is very dear to him, and what this mantra means. So I wanted to ask Gurudev, or you also, about this mantra he is reciting in the beginning. And this time, in my nightmare, it helps a lot, because after this mantra, I just woke up immediately. Wow. Yes. Perfect. Radha Mere Swamini, that you can explain, Gurudev. Radha is my Swamini. Radha is my Swamini. I'm the servant of Radhika. I'm Radhika Dasi. А я слуга Радики, я Радика Даси. And if I have to take birth again and again, I want to take birth in her service. И если мне придется снова и снова принимать рождение, я бы хотел принять рождение, чтобы служить ей. This is my desire. Это мое желание. Because this is not my control that I will not take birth. But I want to be always in her service. Потому что это не я контролирую, буду я принимать еще рождение или обрету освобождение, но я хотел бы, если я буду рождаться, то только в служении ей. And Gurudev, where this mantra come from? And why you choose this very mantra, your this best is mantra? To meditate in Radha, Rani, servant. To be in Radha, servant, Radha. And in the Braja mantra. Это мантра, которую Гурудев читает в начале, вот о чем мы сейчас говорим. Это Враджа мантра, и она моление, служение Радхике. И Расика так всегда. Во Врадже Расики всегда молятся этой мантрой. And your Gurudev also recited this mantra. Я говорю, Гурудев, ваш тоже повторял эту мантру? He said normal Gaudiya mantra. Ajnana Tarandhasya Ajnana Jansalakya Chakshurna Tandrana. That's amazing. Hey Krishna Karna Sindho Dena Mantra Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Sapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanasude Devi Pranami Hari Priye Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Shiva Shadi Gaur
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Then Gurudev teaching, always be humble. Trinadapi samichena, Sarorapi sahasranam, Amaninam manadena, Kirtaniyam sadhavi. Я спросила Гурудева, Дев, повторял ли он мантры, вот эту мантру, да, Радха Мэри с вами меня? Он говорит, нет, он повторял обычно гаудийские мантры, вот он сейчас, да, рассказал, какие. И также, говорит, Гурудев, Шрила Радха Говинда Дас Бабаджи Махарадж, он учил быть Тринада Писунчина, это тоже была шлока, которую он очень часто повторял. Он был таким. Мы медитируем на шлоку, а он являлся воплощением этого настроения. And that was, this is the goal of these mantra, that all Vaishnavas to get together for the one goal, to be a Radha Das. Также он очень любил эту мантру, да, Ванча Калпа Тарубешча, потому что она очень глубокая на самом деле, и тем самым он говорил, что вы все вайшнавы, и без разницы, да, откуда мы все ради одной цели, ради Радха Даси, поэтому мы все заодно. So I say, Radha, Mary, Swami. Oh, my Swami is Radha. I have no other thing. Я говорю, Радха, Мэри, Свамини. Моя Свамини — это Радха. My Radha Kedas. Trying to remember myself. That I am your servant. Я пытаюсь памятовать о себе, как о твоем слуге. I am not qualified to be your servant, but please help me. Я не могу быть твоим слугой, но, пожалуйста, помоги мне стать твоим слугой. Without your mercy, it cannot be possible in my life. Без твоей милости ничего невозможно в моей жизни. Пожалуйста, помоги мне. And if I cannot do in this life, give me more birth that I can do this practice, that I become your dad. И если в этой жизни мне не удастся достичь совершенства, пожалуйста, дай мне еще рождение, но только чтобы я смог стать наконец-то твоим дасом, твоей даси. Once you give chance to become yourself, right? О, Радика, пожалуйста, дай хоть один шанс, чтобы быть твоей служанкой. Yes, thank you, Gurudev. Beautiful. А теперь, говорит, суните он. Gurudev очень хочет. Yes, fifth verse of Radha Rasa Sudanidhi. We are reading. So, all my Gaura Chandra will explain. Гурудев говорит, что Гаурачандра
Чандра Прабху говорит, пусть он сегодня будет комментировать, чтобы я сам увидел, следует он мне или нет, пропитался он моим настроением. Good morning in Russia. Yes, morning. So I want to follow Gurudev, and Gurudev always likes to listen. I would like to listen and I also want to fulfill desire of Gurudev and then maybe sharing something what coming to me, depending on mercy. Гаурачандра говорит, что я, конечно, хотел бы больше сам послушать, но ну, хочется порадовать Гурудева, выполнить его желание, поэтому я постараюсь поделиться, чем смогу, да, по милости Гурудева. So you are prepared, I guess, for reading? Yes, right. Okay, then. Suniti will read, right? I will translate. Or you can read. Okay, then I or read. You will listen. Okay. Then I'm reading. And try to listen at the same time. Да, буду читать и слушать одновременно. We are reading Shri Shri Radha Rasa Sudha Nidhi by Shrila Prabodhananda Saraswati. It's the comment of Shri Anantaras Babaji Maharaj. Читаем Шри Радха Раса Судха Нидхи, Шрила Прабхупада Сарасвати с комментариями Шрила Ананда Дас Бабаджи Махараджа. Verse number 5. Пятый стих. I remember the futas of Shri Radhika, which is held on the head by the very generous gopis of Braja. Я пометую о пыли со стоп Шри Радхики, которую несут над своих головах очень удачливые гопи Враджа. Hello? Who desire the position which, with all its beloved attributes, is even desired for by Krishna. Их положение таково, что со всеми их любимыми атрибутами оно желанно даже для Кришны. Who wears a crown of peacock feathers? Кто носит корону из павлиньих перьев? And which is a wish-yielding kamadenu cow of rasa? И эта пыль — это исполняющая все желания корова камадхену раса. For all those who worship it with the festival of loving emotions. Для тех, кто поклоняется ей праздником любовных эмоций. I remember the futas of Shri Radhika, which is held on the heads by the very generous gopis of Braja, who desire the position which, with all its beloved attributes, is even desired for by Krishna, who wears a crown of peacock feathers and which is a wish-yielding kamadenu cow of rasa. For all those who worship it with a festival of loving emotions. Я пометую о пыли со стоп Шри Радхики, которую несут на своих головах очень удачливые гопи Враджа. И их положение таково, что со всеми их атрибутами оно желанно даже для Кришны, чья голова украшена короной из павлиньих перьев. Эта пыль, исполняющая все желания, является коровой камадхену расы для тех, кто поклоняется ей праздником любовных эмоций. The kama denu cow of the perfection of rasa.
Камадену совершенство расы. Это название комментария. Комментарий. The gopis accord Guru Dara are most generous because their love for Krishna is completely free of all desires for personal gratification. Здесь гопи названы Пурудара или наиболее удачливы, потому что их любовь к Кришне полностью свободна от желания личного наслаждения. Such pure love is rare in this world. Такая чистая любовь очень редка в этом мире. The gopis have said goodbye to all mundane traditional codes of morality. И в этом мире гопи сказали прощай всем мирским традиционным предписаниям и морали. And are exclusively engaged in pleasing Krishna at any cost. И они исключительно заняты наслаждением Кришны. Шрипад Шука Муни described their most generous love for Krishna in Шримад Бхагаватам. Шрипада Шука Муни описывает их возвышенную любовь к Кришне в Шримад Бхагаватам. After Krishna had left them during the Rasa dance, the beautiful gopis suffered separation from him and prayed. Он пишет в Шримад Бхагаватам, когда Кришна покинул гопи во время танца раса, они, испытывая разлуку с ним, молились. O dearly beloved, your feet are like beautiful, tender, nicely grown lotus flowers. О, дорогой возлюбленный, твои стопы подобны прекрасным и нежным, только что выросшим лотосам. We carefully place them on our heart breasts, afraid that they will be hurt. Мы осторожно помещаем твои стопы на нашу твердую грудь и беспокоимся о том, что им этим стопам может быть неудобно. Они могут быть поранены. Can you then even imagine how worried we are when you roam over the forest path where there are so many sharp pebbles, thorns and bulbs? И можешь ли ты понять, насколько мы обеспокоены, когда ты идешь по лесным тропинкам, где так много острых колючек и камней? You are our very life, and we feel very disturbed when we think of that. Ты сама наша жизнь, и мы чувствуем сильное волнение, когда думаем об этом. Usually a girl feels very happy for her own sake when she gets the feet of her man on her breast. Обычно девушки счастливы, когда помещают стопы своего возлюбленного на свою грудь. But the gopis don't just feel such happiness when Krishna places his lotus feet on their breasts. They are only concerned about his welfare. Но гопи, они не чувствуют этого. И когда Шри Кришна ставит свои лотосные стопы на их грудь, они начинают волноваться о его благе. He is dearer to them than millions of lives. Он дорог им даже больше миллионов жизней. So they are simply afraid that he will hurt himself
while he places his tender lotus feet on their breasts. Поэтому они боятся, что он поранит свои стопы, когда поставит их на их твердую грудь. Only the Rasika devotees that they only the Rasika devotees understand that there is absolutely no desire for personal happiness in the gopis' hearts. Только Расика преданные поймут, что здесь абсолютно полностью отсутствует желание личного счастья в сердцах гопи. But although the gopis have no such desire, and actually, because they have no personal desires, they are the most blissful. И поскольку гопи не имеют таких личных желаний корыстных, они являются наиболее блаженными. Thus, prema remains established as the highest goal of human life, since everybody naturally looks for happiness. Так према устанавливается как высшая цель человеческой жизни, ведь каждый ищет этого счастья. For the attainment of this goal, one should follow in the footsteps of the gopis and particularly of Sri Radha. И для его достижения каждая личность должна следовать по стопам гопи и поклоняться Радхике. Not only the gopis desire the service of Sri Radha's lotus feet, since she is the greatest of them all. Не только величайшие из всех преданных гопи жаждут служения лотосным стопам Шри Радхи, но даже сам Кришна хочет этого. Even Krishna himself desires this. Даже сам Кришна желает этого. Once, after enjoying loving pastimes with him, Sri Radhika proudly orders him to redress her before her girlfriends will notice that they have made love and will ridicule her. Однажды, после наслаждения любовными играми с ним, Шри Радхика гордо приказала Кришне одеть ее перед тем, как придут ее подруги, чтобы те не заметили следов любовных отношений и не осудили ее. Shripad, in his form as Radhika's maidservant, brings all the items for her dressing. И Шрипада в форме служанки Радхики приносит все необходимое для ее одевания. Shrimati orders Krishna. Шримати приказывает Кришне. Anoint my feet with footlak. Нанеси лак на мои стопы. Krishna places Nagari Manis, Radha, the jewel of lady love's feet on his chest and starts the job. И Кришна ставит стопы своей Нагари Мани или Радхики, которая является драгоценным камнем среди возлюбленных, на свою грудь и начинает выполнять это распоряжение. The kinkari brings him the brush and the cup with the liquid lac. Кинкари приносит ему кисточку и чашечку с жидким лаком. Nagara holds the brush and the kinkari holds the cup. Nagara держит кисточку, а кинкари чашку.
Nagara loses himself when he beholds the sweetness and beauty of Radhika's foot soles. Нагара очень смущается, видя сладость и красоту стоп Радхики. Sometimes he holds them to his chest, and sometimes he kisses them, while tears of love flow from his eyes. Иногда он держит их на своей груди, а иногда он целует их, и слезы текут из его глаз. Can I ask? Krishna losing himself, it means he's embarrassed or what he's feeling? Why he feels like this when he holds her feet? Я спросила, что значит, что он смущается, да? Почему он смущается? Какие он чувства испытывает? I think it's an expression of ecstasy that he becoming completely bewildered by doing the service. Я думаю, что это проявление экстаза, когда он совершает это служение. Нандарани, Кришна loses himself. To lose himself — это что значит? Что он смущается или какое-то другое значение у этого слова? Это значит, что он пришел в замешательство, потерял контроль над собой. Ага. А в книге как? Я по-русски не читаю. Там смущается, но это же другое значение. Смущаться, да? Смущается. Не, loses, то есть он теряет контроль над собой, он не может себя достаточно контролировать. Вот что значит. Самое прямое значение. Ага. Because in Russian book here is using another word like he's embarrassed. He's embarrassed. That's embarrassed in Russian. So it's different. Yeah. He forgets himself, he uses his mind, his rational. Теряет контроль. Ум теряет, да. Перестает соображать по-русски. Ну, совсем другое, да? Правда ведь? Да, да, то есть он не смущается, это другое слово. В общем, он в экстазе и теряет голову, да, теряет вот... Он не контролирует себя, самообладание теряет. Да. То есть он вообще не понимает. Видимо, он вспоминает игры, да? Потому что стопы — это же игры. Мы же это обсуждали, помните? Стопы. Сладость. Видя сладость Говинда Махини. То есть его переполняют эмоции, и он теряет себя, контроль над собой. Да, просто красота стоп. Да, то есть от этой красоты у него чувства, эмоции. Он на уровне кинкари, да, он как служанка служит, и поэтому для него стопы его возлюбленной. Sorry. He's saying that Krishna now is in the mood of servant of Dasi, and thus he is forgetting himself, looking at this and relishing this sweetness of feet of Radhika. Yeah. Very good. Yes. He is so much in ecstasy that he cannot do the dasi work what mantras are. Он настолько в экстазе, что он не может выполнять эти действия. Krishna so excited to touch the feet of Radhika, he cannot paint nicely. Он настолько переполнен чувствами, что он не может хорошо нарисовать, его руки дрожат. Kissing, many times kissing the feet, in hugging the feet, in ecstasy. Crying, no? Crying, ecstasy, losing the service. И он плачет и прижимает эти стопы к себе, обнимает их, целует, и он настолько в экстазе, что он не может совершать служение. Manjari never lose this service. И Манджари никогда от экстаза не останавливает свое служение. Yeah. Да, продолжай.
I read again. Еще раз прочитаю. Sometimes he holds her feet to his chest, and sometimes he kisses them, while tears of love flow from his eyes. Иногда он держит их на своей груди, а иногда он целует их, и слезы любви текут из его глаз. Shrimati nervously says, "What are you doing? Put the lamp on quickly." Шримати нервно говорит, что ты делаешь? Быстро наноси лак. Nagara's hands shiver of ecstasy, so Swamini slightly smiles and tells her tinkering. Руки Нагары дрожат от экстаза, отчего Свамини нежно улыбается и говорит своим кинкари. Nagara cannot do it. You do it. So the Нагара не может сделать этого. Сделай ты. So the kinkari softly pushes Krishna away, saying, Shyam, move up. You cannot do it. Кинкари слегка толкает Кришну и говорит, «Шьяма, отойди, ты не можешь сделать это». Нагара thinks, «Alas, when will I be so fortunate to serve Swamini's feet like this kinkari?» Нагара думает, «Увы, когда же я буду так удачлив и обрету служение стопам Свамини?» Это делают кинкари. How can I become as qualified as her? Как мне стать таким же квалифицированным, как она? This shows how even Krishna desires the foot service of Shri Radha. Это показывает, что даже Кришна желает служить стопам Шри Радхики. The Kamadenu cow, the desire cow, was churned out of the milk ocean by the demons and the gods, and she fulfills all desires. Камадхену — это корова желаний, которая появилась при пахтании полубогами и демонами молочного океана, и эта корова может исполнить любое желание. In the same way, the dust of Sri Radhika's lotus feet gives Radhika's maidservants the perfection of rasa. Подобно этой корове, пыль со стоп с лотосных стоп Радхики дает ее служанкам совершенство расы. Within the mellow of service, these kinkaris also relish the mellow of friendship. И вместе со вкусом служения эта кинкари также наслаждается и вкусом дружбы. The writers of the Rasa Shastra say that the parental mellow, Vatsalya Rasa, is incompatible with the sweet conjugal mellow. Составители писаний, расика писаний, говорят, что родительский вкус или ватсалья раса несравнима со сладким любовным вкусом или мадхурья расой. But in Shri Radhika's storehouse of rasa, there is no shortage of parental affection for her maidservants. Но Шри Радика является вместилищем всех рас, и в ней нет недостатка в родительской привязанности к ее служанкам. The footas of Shri Radhika is thus a wish-yielding Kamadenu cow that contains Dasya, Sakya, Vatsalya and Madhurya rasa. Именно поэтому пыль со стоп Шри Радхики называют коровой Камадхену, потому что она в себе содержит и дасья, и сая, ватсалья, и мадхурья раса.
Jaya Jaya Radha Pada Renu Kana Ye Sampad Mauchvala Maharatna Kani Charana Paraga Kana Shiredari Brajangana Manogya Gunete Hoeli Dani. All the glories to the treasure of Radha's Futtas, which is a mine of great brilliant jewels. Вся слава сокровищу пыль со стоп Шри Радхи, которая подобна драгоценностям. The gopis have held specks of this dust. И гопи носят частички этой пыли на своих головах. Attributes. The gopis' love is nourished when they become immersed in the forms and qualities of this dust. И гопи носят эту пыль на своих головах для того, чтобы обрести благословение очаровательными качествами этой пыли. Любовь гопи подпитывается, когда они погружаются в формы и качества этой пыли. Which is also coveted by Govinda, the boy with the crown of peacock feathers. Которая также покрывает и Говинду, этого юношу, украшенного короной из павлиньих перьев. Even he always enjoys Radhika's service and decorates his body with her futtas. Даже он всегда наслаждается служением Радхики и украшает свое тело пылью с ее стоп. This dust is like a spotless Kamadenu cow for Radhika's best maid servants. Эта пыль подобна чистейшей корове Камадхену для лучших служанок Радхики. For whom this service is their very life, and who worship the lotus feet of Radha Krishna in a festival of loving emotions in a lonely bower. Для служанок их служение — сама жизнь. Они поклоняются лотосным стопам Радхи и Кришны праздником любовных эмоций в Кунже. Суннити want to share something. Now it's special. Суннити хочет кое-что сказать. I just want to put this maybe a little bit together. In the beginning of the purport, we can see and also sorry, it's interruption in internet. Can you speak a little bit slowly and once again, please? In the beginning of the explanation of Baba, the focus is on Krishna and how the gopis, they want to put his feet on his breast. В самом начале комментария Бабы был акцент, хотят поместить мягкие лотосовые стопы Кришны себе на грудь. So this morning Gurudev explained that the general Gopi Bhav is the first step to go into deeper moods of Vrindavan. We know this. И мы знаем, да, уже было объяснено, что Гопи према настроение Гопи это первый шажок для того, чтобы пойти вглубь отношений этой Мадхури Бхав. But if we want to become a Radha Dasi, we have to go and Sorry, breaking of internet. Please repeat. If we want to go into the Radha Dasi service of Srimati Radhika, we need the direct connection as a kinkari to her. Но для того, чтобы нам обрести настроение Радха Даси, нам нужно обрести связь непосредственно с Радхикой, чтобы служить ей.
So we see that also Krishna is giving example here. He is losing himself. He is forgetting himself. И мы видим, как это делает Кришна. Даже он показывает нам пример, как он служит ей, он теряет себя в служении ей. What happens when he loses himself? He becomes Gauranga. Когда он теряет себя, он становится по сути Гаурангой. To show, okay, I want to serve also Shrimati Radhika's suttas, and I want to share this with the whole world in her feeling. Он говорит, что я сам служу пыли со стоп Радхики, я хочу поделиться этим со всем миром, этими чувствами. So we see there's the general Gopi Bhava, which also Shukadev Goswami was explaining in 10th canto. И мы видим, как Шукадев Госвами объясняет обычную Гопи Бхаву в своей 10-й песне. Like we know also we are the general Krishna Das in the beginning we are learning this. Это как мы в самом начале, мы ощущаем, мы должны ощущать, ну просто, да, что я Кришна Дас. But if we want to reach the ultimate goal, then we need to come to the lotus feet service of Shrimati Radhika by Gauranga. Но если мы хотим достичь наивысшей цели, мы должны идти к служению стопам Мати Радхи, как нам это даст Гауранга. Merciful incarnation Shrimati Radhika was showing even Krishna how to attain Ashraya Bhav because he had this desire. И мы видим, Кришна, имея желание Радхи, она видит это желание, что он хочет служить ей, он показывает, она показывает ему, как приблизиться к Ашрае, да, как стать это, и все научит его. That I want to share. Yes, yes, very deep. So it's like together, yes, in one commentary, Gopi Bhav and Manjari Bhav together, right? Yes, exactly. And actually, and showing the way also. Я говорю, что да, действительно, они в одном комментарии совмещена и Гопи Бхава, и Манджари Бхава, и вот этот путь между, да, вот. Как пролегает путь от одного к другому. Гавинда Махини, можно вопросик один? Да, да, да. По стиху, да. Поэтому. Я не знаю, или Махараджу, или Суните, или вот преданному, угу. Который читал. Угу. Да. То есть у меня такое, ну, противоречие возникает, да, то есть с одной стороны Кришна должен принимать любовь Радхики, да, потому что она живет и дышит для него. А с другой стороны он также хочет принять мастерство вот этих, да, квалификацию вот самых идеальных служанок, да, кинкари. Вообще, mm-hmm. И вопрос мой в том, у него вообще получится, это вообще возможно, на что он надеется? Он плохая служанка, он в Ананде, но он же принимает любовь Радхики, да? Mm-hmm. То есть какой шанс у Радхиного Кришны вообще? У него есть шансы? Зачем он берет за эти... Ну, как мы читаем, да, что служанки над ним хихикают, рада, что ты делаешь, что ты творишь. Вот mm-hmm. какой шанс у Кришны? Вот в этом вопрос, Галина Бахина, пожалуйста. Рады-рады. Uh-huh. Whether Krishna has a chance really to be in a shrine, because he's as a servant, as a maid servant, he's so bad. He's so unqualified because he's Vishaya, he is enjoying Ananda, and how he can in himself, how he can be this and that together. Does he have any chance? That's why he came as Gauranga, because he went into Gambira to learn this. И он именно за этим отправился в Гамбиру, чтобы именно этому и научиться. He had this taste of this service so much that he has to lose himself more even to come into Radha Bhav. Take her help. With her help he can forget this Vishaya Bhav. И Кришна, он явился как Гауранга, отправился в Гамбиру, чтобы вообще потерять себя полностью, чтобы полностью выйти из этого состояния Вишая и стать Ашрая, чтобы вот понять, как она чувствует. Radhe, Radhe. Yeah, the day before yesterday, you were reading something very beautiful. Вчера мы кое-что читали, очень интересно.
that Radharani is Audarya. Что Радхарани, она Аударья. Audarya means generosity. Так, generosity — это как? Как у нас по-русски? Щедрость. Она дает. Человек, который легко отдает. Радхика, она щедра. Generosity means there's no difference at all. She gives to everybody. Значит, она Радхика дает всем. Она раздает всем, несмотря ни на чью, да, кто достоин, кто нет. So, and when we read this and Arya, then Chaitanya Mahaprabhu appears. Sorry, breaking of internet. Can you repeat? When Madhurya turns into Audarya. И когда Мадхурья превращается в Аударью, сладость, then Chaitanya Mahaprabhu appears. Тогда Чайтанья Махапрабху появляется. So the conclusion of all this is that Chaitanya Mahaprabhu is Radha. Because Audarya Lila means this is Radha. И это доказывает. Yes. Рады. И это доказывает, что Махапрабху и есть. Махапрабху и есть Радхика, потому что Аударья Лила Махапрабху, она берет свое начало в Мадхурья Лиле. Рады, рады. Можно еще один маленький вопрос, Говинда Махини? Да, конечно, да. По тексту, вот как бы передо мной книга лежит, да, и мы читали, да. А как зовут преданного, вот, который читал, помните? Гаурачандра Прабху. Гаурачандра, я. Да. Гаурачандра. Да, то есть там такой момент был, да, мне понравился, как бы, да, и так зацепило, что Рада, да, Радхика, она дает, сейчас, про составители писаний в расе говорят, что родительский вкус или ватсалью раса несравненно со сладостным любовным вкусом Мадхури расы, но Радхика является сокровищницей всех рас, да, и в ней нет недостатка в родительской привязанности к ее служанкам. Mm-hmm. То есть она, по сути дела, как к своим дочерям относится, да? Ну, правильно я понимаю, да? И мой вопрос тогда в чем, ну, такой, как зеркально. Mm-hmm. А как мы тогда должны относиться, ну, как бы, как мы должны, ну, вот, как Садху Махарадж смотрит, как на Ананта Бабаджи, то есть смотреть как на маму или как на подругу? Вот такое уточнение небольшое. Mm-hmm. Рада Говинда Прабху, he likes this passage. Рады, рады. How Радхика is the storehouse of all the rasas, and she has all the Vatsalya Bhava to her Kinkaris, and he is asking, so for Kinkaris, Rada is like friend or like mother, and how Mahajans like Anantadas Babaji Maharaj or our Gurudev, how their attitude towards her, towards like for mother or for Swamini or for friend, how it's a little like contradiction. Yeah. It's very deep question. Глубокий вопрос. So I think the foundation of relationship is a friendship. Мне кажется, основа отношений — это дружба. Radharani, she offers to the Kinkari also, you can become my friend. И Радхарани предлагает Кинкари такую же позицию, равную позицию, как подругам, быть ей как подруге. Like Lalita and Vishaka. Такую же позицию, как позиция Лалиты или Вишаки. But Kinkari don't have that desire.
Но у Кинкари нет этого желания. I think it's in Vilapko Sumanjali where Raghunath saying, I take this offer on my head and give respect. И в Радарас Суданитхе есть стих, где Рагхунат Дас Госвами говорит, что я кланяюсь, да, принимаю на голову твое предложение, Радхика, стать своей подругой, стать твоей подругой. But this is not my desire. I only want to serve you. Но это не мое желание, я хочу только служить тебе. And when you see the intimate relationship between Kinkari and Shrimati Radhika, how they speak with each other, how they share their feelings, then it's a foundation of friendship. И когда мы видим, как Радхика с Кинкари общаются, как они делятся чувствами, мы можем понять, что в основе их отношений, конечно, лежат дружеские отношения тоже. Mother could not share her romantic feelings with the lover to the daughter. Ведь мама не может поделиться своими сокровенными, романтическими какими-то чувствами со своей дочерью. She will share with the friends. Она поделится с кем-то с равным, с другом. But the Kinkari, they have the attitude that they're always depending on the mercy of Radharani. So they feel very small and feel like Radharani is like our mother because she has this motherly feelings of taking care of the Manjari. И почему они чувствуют к ней отношения как материнские, да, вот эта вот раса родительская, потому что они всецело зависят от ее милости, они ждут ее милости. И Радхика тоже относится к своим служанкам с покровительством, покровительственным настроением. Sometimes Gurudev also explained that we can meditate upon the navel of Shrimati Radhika. Иногда Гурудев, он говорит, что мы должны медитировать на пупок Радхики. The meaning of that is that we are like a baby, that is the point where our connection is coming. Like a mother is nourishing the baby through the navel thread. И для чего медитировать на пупок? Да, Гурудев говорит, что это как символ отношений матери и ребенка, потому что в утробе малыш связан с мамой через пупок, да, этот, пуповиной, и она питает его через эту пуповину. There's always behind meaning, also when we meditate upon Radharani's breast. Всегда есть очень глубокое значение в каждой медитации, например, даже когда мы медитируем на грудь Радхики. This is the place where the mercy is coming. Это то место, это mercy, where we are nourished. Медитация на грудь — это медитация на то место, откуда милость, да, исходит, питание, да, как для ребенка, для грудного ребенка питание — это грудь мамы. Like a baby that gets breastfed by the mother. Да, как малыш, который получает все из груди мамы. То есть грудь мамы для него все. And the Kinkaris are so dear to Shrimati Radharani that she has this motherly feelings of care for Kinkaris because only them, only they can support her in the most intimate situations. И Радхика имеет ко всем Кинкари вот это родительское настроение. Она их опекает, потому что нет никого дороже Кинкари для нее, ведь они ее поддерживают в любой ситуации, и они везде находятся рядом с ним. Шри Раде. Thank you, Baba. Раде-раде. And also, can I ask also, here in this verse, the food dust is called like Kamadeno. Yes, and I think it's also in this allegory, yes, in this word, it's deep meaning because they can say like it's like Kalpa Vriksha, the same, yes, that wish fulfilling tree, but here not tree, it's a cow. Maybe a cow, it's like a symbol of this parental, this motherhood,
No? Yes. How do you think? Yes. Yeah. Very good. Also the milk is coming. Да, я сказала, что здесь используется слово камадхену, да, что пыль сравнивается, а ведь могли использовать то же слово, да, ту же аллегорию, например, калпаврикша или калпалата, да, вот исполняющее желание, там, дерево или лиана. Но здесь используется корова, и я спросила, может быть, это потому, что корова — это символ материнства, чего-то напитывающего, и ну, преданные сказали, да, что похоже на это, что так оно и есть. Можно еще вопрос? Рады-рады. Да, давайте. У меня накопилось за, там, за пару недель. Next question from Radha Govinda Prabhu. Но только он, да, этот третий вопрос будет не по сегодняшнему стиху. У меня как бы да, не закрытая тема по према-вайчити с Махараджем. Я хотел бы, да, я выскажу свое мнение, да, как я вижу это, Говинда Махиня. Вы, ну, в общем, скоротите и переведете. Хорошо. Помните, да, когда према Вайчити, да, то есть Рада сидит на коленях у Кришны, да, ее экстаз, ее любовь, да, любви к Кришне, ее эмоции настолько, что она забывает, что она на коленях, да, то есть она сходит реально в безумие, впадает, да, в такой некий пик экстаза. И вот мне, моя подметочка, да, как самой сопливой, самой последней да, кандидатки, служанки Кинкари, да, я задумался над, ну, несколько там раз, я думал над этим, и мне кажется, что вот особенность, да, вот этой, почему эта раса, да, вот это отношение, вот это состояние, лила, эмоция, да, она так, так дорога Кришне, да, помните, он в Кунже, он даже... Он остановил, сказал не нарушать вот этого безумия, да, служанкам. Помните, мы читали 128 стих? Угу. Он сказал, что не трогайте ее, пусть она побудет. И вот мое как бы, видение, да, я хотел уточнить, и как бы, чтобы Махарадж подправил, да, может быть, Суните, старший преданный, Рагунатха, и Садху Махарадж, что ценность этого в том, да, вот, этого, вот это, этой эмоции, да, то именно Кришниного ощущения, его сердца, что он же не видит, как она плачет без него. Да? Это же, говорится, любовь в разлуке. Он ее в такое состояние он никогда не видит. Она же без него плачет. Да? Она без него. И что он видит, вот как она по нему плачет, как она убивается, как она сходит с ума. Она же начинает причитать. Я не надену гирлянды. Как он вообще исчез? Да? Как я его лотосом, я его напоследок нашей встречи должна поколотить? Кто это сделает? Ну, то есть она реально безумие. И что для Кришны это ценно, что это очень, для него это очень как редкостное, да, и видеть ее такой. Он же ее не видит. То есть она же в разлуке, да? Поэтому она называется према вайчити, да? То есть ее любовь в разлуке. Говинда Махини, понятно? Нет, я здесь ага. Не... Да. Будьте добры, рады-рады, пожалуйста, если так, можно. Так, сейчас. Так, а вопрос? Просто это поделиться? Да, как? Да, ну вот мое видение, ну то есть правильно ли я понимаю, ну вот что в этом... А, ну, что как он бы, не как, хочет прерывать, потому что хочет насладиться, да, вот этим... Да, и... что это редкостное, что для него это поняла. Вообще очень-очень редкостное для него, да, вот событие, видеть ее такой. Рады-рады. Radha Govinda Prabhu actually has many questions because every day he is reading verses from Radharasa Sudanidhi and he likes the topic of Prema Vaichitya about this condition, this, how to say, fantastic, yes, very, very beautiful condition of Radhika when she is lamenting, sitting on the lap of Krishna. And in one verse, she is lamenting, yes, she is feeling like in separation, but she is sitting on the lap of her beloved. And Krishna, he is saying to Kinkaris, not interrupt her mood, because he wants to enjoy, he wants to see what she is feeling when she is lamenting about the separation. And Radha Govinda, he is saying that maybe for him it's very, very precious to see these moments because he's not there when they're apart, when they're in different places and she's feeling
separated from him and she's crying. And this is a chance for him, having her on his lap, to enjoy this, to see the depth of her separation and her this Chitrajalpa, her beautiful words, how she is, how she wanted to be with him, but he suddenly, unexpectedly, he went away somewhere. He is asking and he's sharing that, yes, is it true that Krishna doesn't want to interrupt, to take out Radhika from her condition of Prema Vaichitya, to enjoy, to have this jewel of this, her mood of lamentation. Да, очень здорово. Скажите, плив. Remember that all Mata. He does is for the pleasure of Krishna. Sorry. Can you? All that Swamini does is for his pleasure. Необходимо, да, помнить, что все, что делает Свамини, все для его удовольствия. And all what he does is... Mm-hmm. То, что, что она делает для его удовольствия. So they are in a constant explosion, volcano of love. И это такой взрыв любви, вулкан. And that's why we think she is suffering, but actually she is experiencing bliss and happiness, and he is also enjoying her bliss and happiness of separation feelings. Да, когда они в разлуке, кажется, что один страдает, да? Но нет, она тоже находится в блаженстве, и Кришна, наблюдая ее, это безумие, он тоже находится в блаженстве. Гурдев, you would like to share on Prema Chaitanya? Anybody? Yeah, Vaichitya, Prema Vaichitya, this picture we have here in the back. У нас, говорит, здесь даже картина есть, изображающая Према Вайчитти. Интернет, я не могу понять, это у меня плохой или там? Нет, у нас нормальный. Нормальный, значит, у меня. Я прошу прощения. Нет, это, скорее всего, Индия. He knows very nicely, sir. Не-не, у нас нормально, у них пропадает. Я тоже. А, у них пропадает? Слово, да, вот потом раз и пропало. То есть очень сложно будет сегодня нам переводить и русский, и хорватский. Да, да. Ну, да. Понятно, кусок пропадает предложение. А можно услышать мнение Садху Махараджа? Да-да, да, он отмалчивается. У них подвисло все. Rada, Gurudev, Rada Govinda Prabhu, he wants to listen from you. The answer, please. I want to listen from you. Я, говорит, от вас хочу услышать. I say one day, you also. Я все время говорю, вам тоже нужно поговорить. Говинда Махини, спросите, но что я правильно понимаю, да, ну вот один из аспектов, из граней, да, вот этой расы, этой эмоции, чувства, любви, да. Или, ну, может быть, я заблуждаюсь. He wants to confirm his understanding whether Krishna is not taking out Radhika from Prema Vaichitya, because he wants to relish this jewel of her lamentations, of this her beautiful feelings, because when they're apart in different houses, he cannot see how she's lamenting. This is the prema vaichitri in both sides. Это прямо вайчитя с обеих сторон. Not that one side is right. And the love becoming excessive.
Это не только с одной стороны, когда любовь, когда такое сумасшествие любви, то нужно понимать, что и тот, и другой в таком состоянии. То есть они оба не видят друг друга, да, в этот момент, так? Radha Mohan is asking, does it mean that they both of them, they are not seeing each other? Krishna also doesn't see Radhika. Together. Read 16. Rama Gayatri. Vilap Kusumanjali. Написано Vilapa Kusumanjali в 16 стихе, и это комментарий на Rama Gayatri. Radha Rani is calling Manjali, please help me. Радхарани зовет Манджари, пожалуйста, помоги мне. He is not waking up. Он не просыпается. I need your help. Rama Gayatri is also our faith. Это то, на что мы медитируем во время Rama Gayatri, на этот стих. И на эту лилу. So Rama Gayatri, when you meditate, this stage come of prema bhuja. И когда мы медитируем на Rama Gayatri, то это вот именно это настроение према вайчити. Gopal mantra gives you very power. If you chant Gopal mantra does силу. Give you power to anything you think you can get it. And a calm God to get the power to live in meeting separation also. Sorry, Gurudev, internet is bad internet. Can you repeat about Rama Gayatri, what you will get? Always you will get ecstasy of the Mata. That's a prema bhakti. Повторяя Гопала мантру, вы можете обрести силу, но повторяя Rama Gayatri, вы сможете познать вот этот экстаз, настроение, прямо вайчити. This is Achintya Bhidabhita. Sam Sundari Prabhu is very hidden, pure devotee. Что вы говорит вы, Радха Говинда Прабху, вы скрытый, чисто преданный. Ну подождите, сейчас речь не... Баба, сейчас речь не обо мне. Говинда Махини, добавьте, что вот это то, о чем сказал сейчас да, Махарадж, вот эта према вайчити, она сродни праная вишрамхи. Праная вишрамха. He is saying that we are not talking about me. Please answer more about prema vaichiti, this state of Radhika. Is it pranaya vishramba? Yeah. Rade, rade. Acha. Приезжайте во Вриндаван, хватит сидеть в России. Я собираюсь уже. I'm going, I'm packing my backpacks. No big problem from Russia to come India. You need a student visa, I will organize. Я могу организовать студенческую визу для вас. Не так уж сложно из России. Yeah. Raghunathji. He arranged student visa, so him. Вот, Рагунат Прабу может организовать студенческую визу. Так что не так уж сложно из России попасть в Индию.
Спасибо, да, я подумаю, ну, в эту сторону. Yes, thank you for this opportunity. I will think about it. So the beauty of love is also that it is always also a mystery. В деле любви всегда есть какая-то загадка. We can see here that even God, he cannot understand completely the mystery of love. И мы здесь видим, что сам Господь, он не может понять эту мистерию любви. When Radharani is sitting in the lap of Krishna, and then suddenly Radharani entered the mood of separation, it's very surprising for Krishna. Когда Радика сидит у него на коленях и вдруг падает в это настроение, то это удивляет даже самого Кришну. And everything is a dynamic process, no? Her moods, every second change, she goes more deep and different feelings. И с каждым мгновением она погружается все глубже и глубже в свое настроение, оно меняется и раскрывается глубже. He want to see that. He want to understand that. So he says, stop to the Kinkaris, don't wake her up, no? Don't. I need to see that. И он хочет увидеть это, он хочет понять это, поэтому говорит Кинкари: нет, нет, не пробуждайте ее из ее этого состояния. And that's also the reason why Desire came to understand Radharani's love, why he came as a Mahaprabhu. Именно поэтому у него появилось такое жгучее желание явиться как Махапрабху, потому что он видел, но не мог понять эту глубину любви. And Radharani's love and moods and feelings are so deep, Krishna cannot understand, and at the same time she also relishes 1,000 times more happiness than he himself, and he gets eager to experience that also. И несмотря на это состояние разлуки, Радха в этих глубинах своего настроения испытывает очень сильный экстаз, очень сильное это состояние счастья, и Кришна хочет понять, что это такое, как это, и испытать то же самое. So he comes as Chaitanya Mahaprabhu to practice that and to try to find the bottom of that ocean of love. But he never successful. So he will come again and again and try to find the bottom of her deep love. Yeah, right. И он является снова и снова, как Махапрабху, чтобы Кришна, да, чтобы достичь этой глубины этого дна, но никак не может, поэтому снова. Гурудев счастлив, говорит, вот видите, он понимает, да, как что я чувствую. Ninety-9% Gaudiya Vaishnav no understand Chaitanya because they no chant Kamagayatri. Kamagayatri has to chant. Я говорю, что 99% Гаудия Вайшнавов не понимают, кто такой читание, потому что они не повторяют много раз, да, Камагаятри. Я говорю, что нужно повторять Камагаятри много. My guru bhai, one god brother, he told me, yes, only one mantra chanting Камагаятри. Один из моих гуру-братьев 12 лет повторял только одну мантру Камагаятри. Taking Madhukari and chanting Камагаятри. Он только Мадхукари занимался и повторял Камагаятри. You can imagine so much power he has. И можете представить, сколько силы у него было. He never out from the Radharani. All the time with the Radharani. Он всегда был погружен в служение Радхарани, никогда оно не прерывалось. Yeah. Right. So Krishna wants to become Gauranga.
to Radha, it's always prema vachati. Он прав, да, он все правильно сказал, что Кришна стал Гаурангой только для того, чтобы наслаждаться этим состоянием премовой чити и полностью в него погрузиться. Shiraz. I say my Gaura Chanda, she is stealing from me the key. Beg for Говорю, что мой Гаура Чандра, он просто похитил у меня ключ. Помните, как это? Укради, да, займи, укради, или что там, купи, займи или укради. Он украл ключ у меня. One time one story said the crow with a black cow, cow, is a bird? Crow, crow. Yeah. Crow. Yes. You know crow, one yes. bird? Yes, yes. Yes. His father is teaching, be careful, now you are growing. История про ворону. Somebody go down, then you understand he is taking some stone to throw you. Translate. История, Гурдев говорит, история про ворону, что ворону учила старая ворона, что смотри, когда она подрастала, смотри, говорит, если будешь видеть камень, значит, тебя собираются им, ну, кинуть в тебя. Then he said, father, you're right, I will fly that time, but if he bring this stone in his hand, in his pocket, then what, how I will know that? И тогда эта ворона сказала, хорошо, отец, я понял, если ну, человек будет поднимать с земли камень, значит, он меня кинет. А если у него этот камень в кармане, как же я узнаю? Then he said, you are more intelligent than me, I don't need to teach you. He said, father said to his son, that I don't need to teach you, you become more intelligent than me. И тогда отец сказал, ой, тогда это мне не стоит тебя учить, смотри, ты более смышленый даже, чем я. So this is the key of your sarup. You automatically realize it. Это ключ вашей сварупы, что когда вы ее реализуете, да, то все осознания сами вам открываются. And book is for reference. Check there is that in what is realization is coming, is it written in book or not? А для чего книги нужны? Они нужны как подтверждение. То есть те реализации, осознания, которые приходят, мы должны в книгах искать, есть такое или нет подтверждение там. Really, this is the way. When we go through the book, we never realize it. When automatic realization come in my life, you will feel and you will check through the book. Sadhu, Sastra, Guru, Vakya. This is the meaning. When the sadhu says something, you check in the scripture, it will be very similar like that. И вот этот путь, да, нужно осознавать, иметь свои реализации осознания, потом искать их в книгах, искать подтверждение. И Гурудев говорит, да, принцип гуру, Шастра, Вакья, Чья Вакья? Шастра, Шастра, Гуру Вакья. Гуру Вакья. Саду, Шастра и Гуру Вакья, да, слова Гуру, Шастры. Если ты каро акха, means you keep it, these three things, one is they are not telling separately. Все должно быть одно, да. Они не должны противоречить друг другу. Что не просто нужно книжки читать, да, это ну, не тот путь. Нужно стремиться к своим реализациям и потом их подтверждение искать в книгах или в словах гуру, да, саду, в шастрах. Саду means what? Who has the key? They are sadhu. Кто такие саду? Те, у кого есть ключ, их называют саду. My Samsundari Prabhu. He has the key, he is a sadhu. My Shamasundari Prabhu has a ключ, but он sadhu. This is sadhu. This is the nature of the sadhu.
my Gaura Chandra has a key. He's a Girastha. What is meaning? He's a sadhu. И мой Гаура Чандра, он грехастха, но у него есть ключ, там он саду. Are I ask to you, sannyasi is bigger than or sadhu? Sannyasi and who? And sadhu. Sannyasi and sadhu? Who is that? Elevated. Кто более возвышенен, саньяси или садху? Вопрос. What is the difference? No, sorry, difference. А в чем разница, говорит? В чем разница между саньяси и садху? This is the question for next week. Это Thank на следующий. Думайте об этом на следующей неделе вопрос. Чем разница между саньяси и садху? Thank you, Baba. Bahutacha, Bahutanyava. Only Radhe Radhe, no thank you. Radhe Radhe Radhe. Radhe Radhe. Ваши бриллианты, Говинда Махини, его ученики, я в который раз удивляюсь, да поражаюсь, что такие как Гаура Сундари, Сунити, Рагунатха, Гаура Чандра, это бриллианты. Бриллианты вы вообще во Вселенной. Спасибо, Махарадж, что вы такой богач и у вас клан воришек. He's saying that he's very surprised that you have so much brilliance, you're very rich, you have so many brilliant disciples like Gaurachandra, Raghunatha, Suniti, and he's very, very astonished that you have this, how to say, storage of brilliance, that you're so rich. You see, when I show you this, he's a Uddhav, he's from France. Uddhava. Yes, Uddhava Prabhu Jai. He's really Uddhav. But I can't even find the key to my room. Я говорю, у меня нет ключей, даже ключ от комнаты найти не могу. So Uddhav is very humble. Uddhav is get the 5 years student visa. У него пятилетняя студенческая виза. But in 6 months, 7 months, he will write the book for the benefit of everyone. It will be very beneficial because he's a professor. He's a professor to make the PhD to the in the material university. Уддава Прабху, он профессор в университете и в этой в аспирантуре, и он собирается во Вриндаване писать книгу, которая будет во благо всему миру. Во Вриндаване у него пятилетняя виза. So, with your mercy, for the mercy of the Vaishnavas. По милости Вайшнава. So pray for him and give your all good wishes to him. Пожелайте все ему свои благие пожелания, дайте. Yeah. And you see, he's the Praneshwar Prabhu. He's one of the most important hero in the Estonia. Every 2 kilometers, 1 kilometer, you can see his poster. В Эстонии вы можете на каждом шагу увидеть постеры с его изображением. Is your name? Is your name? Yeah, your artist name. В Эстонии мое имя есть Ян Усфальд. Актер? Актер вы? Да, актер, меня знают как Ян Усфальд. Там. Вот. Вы киноактер или театральный? Театр или кино? Кино и театр оба, да. Comedy. Я комедиант. Yes. Да. Ага, интересно. Вы популярный актер в Эстонии, правильно? Да.
Да. Ух ты, ничего себе, вот так. Да, и когда Гурудев был в Эстонии, тогда он был очень для его был очень сюрприз, что я был на улице везде. Я был везде. Вот. Плакаты, да, афиши с вами. Афиши были везде, да. Ничего себе, я представляю, насколько это же действительно. Да. Вот так. Караш сказал, что через километр постеры стоят, рекламные такие щиты с его фотографией в Эстонии. Настолько он популярен. Я очень люблю вас. Я буду следовать каждую субботу. Я очень спасибо люблю. Вам. Спасибо. Спасибо вам, спасибо. Рады. Да. Особая душа Суните. Мы ее все любим, знаем. Она приезжала в Санкт-Петербург. Так как же все-таки она приехала, несмотря на все эти коронавирусы, все эти запреты? Вы хотели спросить? Да, Гурудев говорит, что студенческая виза, но можно еще раз спросить. Как вариант. А какие-то прививки делать там? Что? Ну, давайте, может, потом спросим про прививки, что-то неохота спрашивать. Она ответит, как бы, просто, может, не в формате сейчас. Или нет? Она потом знает. Напиши нам, да, в русском чате, что там. Да. Правила въезда там вообще, что происходит. Да. Ну вот видите, им делают там визы. То есть можно по студенческой визе, можно. В храме, да, он сказал, вот этот мужчина в храме сделает студенческую визу. Угу. Full of rasa, Bansi Prabhu, Raghunath Bhaiya. Raghunath Prabhu, он полон раса. А он музыкант, кстати, Bansi, профессиональный. He's a very big artist, worldwide famous. Да, он музыкант очень такой, талантливый, мультиинструменталист. And all he left, he was sannyas, he left everything. И он оставил все ради Радхики и переехал во Вриндаван. Оставил все свои проекты музыкальные, всю свою известность. Only love of Radha Rani and service for Radha is the goal. 24/7 he is in bhajan and he wake up at 2:30 in night. Chanting and doing parikrama. Просыпается в 2:30 утра, совершает парикраму и повторяет, да, имена и занимается баджаном. Он оставил все, чтобы это делать. Вот уже много лет делает. Parikrama here in Mungia Mandir. I'm circumambulating Radha Mohan. Only this. Not outside. Парикрама имеется в виду, что я хожу вокруг Радха Мохана, вокруг храма Радха Мохана и повторяю с 2 часов ночи. This is by the mercy. This is mercy. I have no other words, really. And anyone who needs, I want to introduce you, Raghunath Prabhu. Come. И кому нужна виза, хожу, вот, хочу вам представить Raghunath Prabhu. He has a society. Вот у него можно по поводу визы все организовать. What is the process of Russia, Russia student visa? So just I used to invite and people apply, but last year my quota is full.
Buddha is full. Yeah. No, well, not for us. No. That's yeah, next year only, 2022. С 22-го года для России будут визы доступны студенческие. Он говорит, что нельзя России. Я знаю, что запрет. Я вчера обсуждала с преданной. Запрет полный. Короткий. Quite many people, then the ambassador say, we will not give any more. Квота. Так что пока, да. Квота закончилась. Так что с следующего года только. Никак не пускают русских. Я об этом. Mm-hmm. Вот так. Other country we can give. А другим странам дает, а русским нет. Вот так. When in 22? January. When in 22? In summer time, autumn time, or when the year is over? To give from the beginning. First January. First January. С 1 января. Ну. I want to thank you for choosing always so nice subjects. We also relish all together here. Er hat uns das Visum gegeben. Thank you. Yes. Thank you. We're all together for one goal, for one mood. So I think it's like, you know, like synergy, something like this is going, happening. Another devotee coming. Narayan Maharaj say always. Rade, rade. Это муж Сунити. Rade, rade. Гавра Прабу. Это муж Сунити. Yes. Муж Сунити. Гавра Сундара Прабу. Мы вас знаем. Знаем вас, знаем. Прананатха. We are so happy. We just arrived in India and we could not imagine before that this could happen. And I heard that this young man behind me, he gave us the visum. Вот-вот, что? Говорит, даже не мог представить, что мы здесь окажемся. Для нас это тоже такой большой сюрприз. Но вот этот Прабу, он, Рагунат Прабу, он нам визу сделал, и мы оказались здесь. Вон он. Да. Yes, yes. Now we know who is the main wizard. Who is taking devotees to Vrindavan? He invited us, and we are so happy to come here and stay again in Mungir Raj Mandir with Sadhu Maharaj and all his disciples and also God brothers. I saw Keshav Baba is good and everything. So we are in good. Удивительно. Угу. Увидеть всех снова, преданных Кешава Баба, все преданные Мунгер Мандира. Конечно, так давно мы не были. Очень было здорово. So, thank you. So happy we are Russian devotees. Come to Vrindavan. Yes. Come. For Russian it is closed, Suniti. Have you heard? You can apply for January. From January. For January. The best time to visit. Yes, Gurudev. Very nice that you're all together now. So happy. We are always together. Мы всегда вместе. We are all together. Мы все вместе всегда. Мы никогда не разлучены. One day you say, we are only four people. Now I take 20. Я когда-то сказала, что нас только четверо на зуме. Он говорит, а сейчас смотри, вас 20 там уже. Slowly growing, Gurudev. Prema is the viral. Love is the virus. Prema это вирус. The best virus, Gurudev. Wedge the virus. Yes. Према, говорит, это как вирус распространяется самый лучший. Рады. Рады, see you on Croatian Zoom.